Большое спасибо болельщикам, которые пришли сегодня на стадион и показали, что действительно футбол в Украине есть и он не безразличен. Я думаю, это увидели ребята и показали достойную игру и одна и вторая команда. К сожалению, мы проиграли, но у меня нет претензий к ребятам по отдаче, по желанию играть в футбол и то, что во втором тайме мы имели преимущество, наверное, показывает о том, что мы на правильном пути. Да, они забили, проиграли, к сожалению, но мы проиграли сильной, достойной команде. И... Я, я, конечно, расстроил, так же как и вся команда. Но к игрокам, к отдаче их, у меня претензий нет. Дякую. Запытание, коллеги Будь ласка. Сергей Станиславович. Всего два удара в створ ворот. Вы довольны игрой команды в атаке? Я не смотрел статистику, надо посмотреть. Но еще раз говорю, мы противостояли сильной команде. Та же статистика у нас была и в прошлой, и позапрошлой игре. Поверьте, мы отрабатываем удары, отрабатываем работу штрафной площадки. Но еще раз, соперник не позволил нам нанести больше ударов и больше ударов в створ. Можно сказать, что теперь «Динамо» сконцентруется выключена на Кубку Украины, чтобы завоевать один трофей целый сезон. Да, я не думаю, что чемпионат для нас закончен. Да, борьба за чемпионство в чемпионате, возможно, закончена. Но я думаю, на каждую игру будут приходить зрители. И поверьте, мы также будем мотивированы на каждую игру, как и сегодня. Да, как я говорил и раньше, кубок для нас приобретает другое значение, еще большая мотивация. Потому что в этом турнире мы должны все-таки доказать, что у нас есть команда, которая способна выигрывать титулы. Будем стараться сконцентрироваться на кубке, так же как и на чемпионате. Но я не считаю, что если у нас отрыв 14 очков, то, то нам не нужно бороться, а нужно играть только в кубке. Поверьте, мы будем также мотивированы играть во всех оставшихся играх. Как здоровье Тамаша Кадра? Он был вынужден заменен? Да, ну, к сожалению, ему даже не могли остановить кровь. И то же самое было с Алексом, когда бьют в лицо. Это такая игра, где эмоции переполняют. Я согласен, что все это, возможно, было сделано неумышленно, но в моем понимании судья должен контролировать и фиксировать эти эпизоды. Тем более рядом находился боковой судья и в одном, и во втором случае. Я, я не знаю, видел, судья не видел, но если есть такие случаи, то, наверное, судья должен это пресекать. Если игрок уходит с поля, потому что ему не могут остановить кровь, то, наверное, был какой-то предвзятый удар в лицо. Ви всіх здивували тим, що перейшли на нову схему з тремя захисниками? Чи буде команда й далі продовжувати так от, грати і надалі? посмотрим, если у нас будет три защитника, то будем стараться. Сейчас у нас всего четыре защитника, и это не просто. Конечно, мы надеялись на Женю Хачеридину, у него длительная травма, и сейчас, играя в три защитника, мы имеем всего три плюс Зураб, который может закрыть левую бровку и центрального защитника. Дальше посмотрим, завтра на тренировке посмотрим, кто в каком состоянии придет, потому что и Кадару, и Пантичу, они работают с докторами, что будет завтра, посмотрим.